Цементный плиточный клей Allienex SET 308 предназначен для проведения любых облицовочных работ по поверхностям, подвергающимся нагреву, каминов, печей, полов с подогревом, для внутренних и наружных работ. Преимущество Allienex SET 308. Жаростойкий, выдерживает температуру нагрева до плюс 170 градусов Цельсия. Возможность приклеить любую плитку, а также плитку на плитку. Способность укладки плитки на металлическую и деревянную поверхность. Высокопластичный раствор позволяет легко производить облицовочные работы. Перед нанесением Allienex SET 308 необходимо тщательно очистить основание от пыли, извести, старой краски и огрунтовать глубоко проникающей грунтовкой Allienex Primer. Необходимо помнить, что инструмент всегда должен быть чистым и исправным. Использовать Allienex SET 308 нужно по назначению. Следует обратить внимание на то, что профессиональный монтаж плитки, а именно нанесение клея, это два этапа. Первый – нанесение и распределение клея на поверхности. Второй – дозирование равномерного слоя при помощи зубчатого шпателя. Использование зубчатого шпателя позволяет распределить клей по всей поверхности плитки. При придавливании плитки пустые бороздки заполняются растворной смесью, обеспечивая стопроцентное прилегание плитки к клею. При применении Allienex SET 308 мы рекомендуем соблюдать: при приготовлении растворной смеси применять чистую воду комнатной температуры, не добавлять в растворную смесь другие ингредиенты, например, клей ПВА и тому подобное. При работе на фасаде не производить работы в дождливую и морозную погоду. Не производить работы при среднесуточной температуре ниже плюс 5 градусов Цельсия. В чистую емкость с водой засыпается необходимое количество сухой строительной смеси Allienex SET 308. Далее раствор тщательно перемешивают, используя дрель-миксер до получения однородной массы. Через 3-4 минуты повторно перемешать. Наносим Allienex SET 308 на поверхность. Зубчатым шпателем дозируем клей на поверхности. Далее монтируем плитку. Клей не должен выступать более чем на 1/3 толщины плитки. Осталось завершить работы, заполнив межплиточные швы затиркой Allienex. Allienex – только для настоящих профессионалов. Проверено временем.